Следователи МВД по Якутии возбудили уголовное дело в отношении 4, в том числе 3 ранее судимых местных жителей, подозреваемых в вымогательстве. В полицию обратился житель города Мирный, который сообщил, что они, угрожая ему физической расправой, требуют крупную сумму денег. Опасаясь за свою жизнь, заявитель согласился передать вымогателям 250 тысяч рублей. Пресс-служба МВД отмечает, что встреча проходила под контролем силовиков. После того, как злоумышленники получили деньги, они были задержаны. Установлено, 4 мужчин в возрасте от 35 до 65 лет под угрозой физической расправы требовали у потерпевшего передать им 2,5 миллиона рублей. 2 фигурантам избрана мера пресечения в виде заключения под стражу. Остальные на данный момент находятся под подпиской о невыезде и надлежащем поведении. Бывшему исполняющему обязанности главы Нюрбы в Якутии вынесли приговор за превышение полномочий с тяжкими последствиями. Прокуратура региона сообщает, что между мэрией города и коммерческой организацией в октябре и ноябре 2013 года были заключены 2 муниципальных контракта на обеспечение электроснабжением участков в микрорайоне Березовка на сумму более 156,5 миллионов рублей, где в том числе были выделены земельные участки многодетным семьям. Замглавы Нюрбы во время исполнения обязанностей мэра, зная о невыполненных работах, договорился с руководителем коммерческой организации и подписал фиктивные акты приемки. На основании подписанных документов из бюджета города организации перечислены денежные средства по 2 муниципальным контрактам в полном объеме. При этом общая сумма невыполненных по ним работ составила свыше 5 миллионов 673 тысяч рублей. По результатам рассмотрения уголовного дела суд с учетом мнения государственного обвинителя приговорил бывшего исполняющего обязанности главы МОК город Нюрба к 3 годам 6 месяцам лишения свободы условно с испытательным сроком на 2 года с лишением права занимать должности, связанные с функциями представителя власти на государственной службе и в органах местного самоуправления на 2 года. Руководителю коммерческой организации назначено наказание в виде лишения свободы сроком на 3 года условно с испытательным сроком 2 года. Кроме того, судом удовлетворен иск о взыскании с осужденных ущерба, причиненного бюджету в размере более 5 миллионов 673 тысяч рублей. Приговор суда не вступил в законную силу и может быть обжалован сторонами. Спасатели нашли жителя Среднеколымского района, который 4 дня находился в местности Деринг из-за поломки снегохода. Жена мужчины 27 ноября сообщила в ЕДДС района, что ее муж 1979 года рождения выехал 25 ноября из села Сылгы-Ытар в Среднеколымск и до сих пор не вернулся домой. Спасатели выехали на поиски мужчины на Буранах вечером 28 ноября. Мужчину обнаружили в 55 километрах от города на участке Деринг ночью 29 ноября. По его словам, причиной пропажи стала поломка снегохода. Мужчина отказался от медицинской помощи, и его доставили в Среднеколымск. В Нерингре мужчина признан виновным в убийстве товарища. Об этом сообщает Следственный комитет Якутии. 22 августа этого года в квартире в Нерингре после совместной пьянки между подсудимым и его 29-летним земляком возник конфликт. Поводом стали денежные вопросы. В ходе ссоры потерпевший ударил подсудимого. В ответ мужчина взял с кухни нож, которым нанес потерпевшему 10 ударов, от чего тот скончался в тот же день в реанимационном отделении больницы. После этого он выпрыгнул из окна квартиры, при этом он повредил ногу и получил травму позвоночника. Однако направился в сторону железнодорожного вокзала, откуда на попутном транспорте добрался до поселка Беркакит. Через непродолжительное время в ходе оперативно-розыскных мероприятий мужчина был задержан оперативными сотрудниками уголовного розыска и доставлен к следователю. На допросе он сообщил, что с потерпевшим у него и ранее были неприязненные отношения из-за его агрессивного нрава. Вместе с тем вину в совершенном преступлении он признал и сообщил все обстоятельства произошедшего. Суд счел собранные доводы следствия достаточными и вынес обвинительный приговор. Подсудимый осужден к 7 годам лишения свободы с отбыванием наказания в исправительной колонии строгого режима. Подростки осуждены за разбой и кражи в Якутске. По информации региональной прокуратуры, 5 несовершеннолетних и 1 совершеннолетний обвиняются в совершении тяжких и особо тяжких преступлений против собственности с причинением ущерба в общей сумме более 1,5 миллиона рублей. В суде установлено, что несовершеннолетние ночью увидели на улице мужчину, у которого была барсетка, и напали на него. Потерпевший успел выкинуть барсетку, и подсудимые, пытаясь узнать ее местонахождение, стали избивать мужчину. Они отвели его к расположенному рядом озеру и угрожали утопить.
В это время барсетка, в которой находилось 2 банковские карты, была обнаружена одним из подростков. Они также отобрали у мужчины телефон. До того, как мужчина успел добраться домой и заблокировать карты, подсудимые успели снять с них в общей сумме порядка 240 тысяч рублей. После этого подсудимые совершили еще несколько краж. Суд приговорил двоих к 5 и 4 годам лишения свободы. Соответственно, остальным подсудимым назначено наказание в виде лишения свободы условно с назначением испытательного срока.